все уже знают, куда я собралась, все мне очертили путь дальний и надежный. Ой, я не жалею о своем выборе, и, в принципе, мне очень комфортно. Приветствую всех! Вы смотрите канал «Диагноз Путина», и с вами я, Сергей Антонов. Война России с Украиной зашла в тупик. И всем становится очевидно, что российская армия не может победить украинцев. Но Путин, понимая, что не может выиграть, прекрасно осознает, что и закончить эту войну он тоже не может. Поэтому у него остается только один выход – шаг за шагом вести страну к состоянию вечной войны. Российского диктатора вполне устраивает такая модель, при которой война становится фоном жизни для россиян. Ведь благодаря этому страна живет в логике осажденной крепости, где, как известно, оправдано все – и репрессии, и изоляция, и диктатура. Но даже в этой комфортной для Путина конструкции есть один нерешенный вопрос. Сам он не может жить вечно. И рано или поздно придется решать вопрос передачи власти, искать преемника. Кто это может быть? Какой сценарий транзита власти кажется Кремлю допустимым? Что произойдет после? Об этом наш сегодняшний выпуск, который мы подготовили в сотрудничестве с Объединением российских оппозиционных политиков «Комитет-2024». В его основе третья часть доклада «Мы после Путина», где рассматривается еще один возможный и на данный момент самый реалистичный сценарий трансформации путинского режима – сценарий наследной диктатуры по северокорейскому типу. Ссылку на этот доклад вы найдете в описании к этому видео. После 2022 года путинская система прошла точку невозврата. Режим окончательно трансформировался в персоналистскую диктатуру с элементами позднего тоталитаризма. Все внешние атрибуты государственности – парламент, суды, выборы, СМИ – сохранены как декорации. Они больше не способны выполнять своих прямых задач, а лишь помогают принимать решением диктатора псевдозаконную форму. Институт президентства давно перестал быть институтом в политическом смысле. Его заменила фигура диктатора, вокруг которой выстроена пирамида подчинения и страха. Ключевым инструментом удержания власти стал репрессивный аппарат. Задачей правоохранительных органов стало не обеспечение правопорядка, а поддержание атмосферы постоянного страха. Сотни уголовных дел за посты, комментарии и разговоры. Пытки, фабрикация дел, насилие – все это стало повседневной нормой. Параллельно была установлена система цифровой изоляции и цензуры. Независимые СМИ уничтожены. ВПН вне закона. Все крупные соцсети под тотальным контролем или блокировкой. Пропаганда перестала быть просто ложью. Она стала формой создания новой реальности, в которой нет фактов, только нарративы. Наконец, Россия окончательно перешла в режим перманентной мобилизации. Война стала формой внутренней жизни. Лозунг «Все для фронта» стал оправданием бедности, репрессий, цензуры, запретов. Война перестала быть событием. Она стала условием существования государства. После провала Блицкрига против Украины и неспособности достичь хоть какого-то приемлемого результата в затяжной войне, путинский режим оказался в состоянии стратегического тупика. Поэтому было выбрано третье состояние – вечная война. Парадокс в том, что такая война вполне себе устраивает Кремль. Ее не надо выигрывать. Достаточно просто не проиграть. Это состояние вечной мобилизации решает сразу несколько задач. Оно позволяет не проводить реформы и подавлять недовольство. Оно превращает любые проблемы от нищеты до репрессий в следствие действий врагов России. Оно оправдывает диктатуру как необходимость в условиях постоянной угрозы. И, наконец, оно стирает грань между миром и войной, создавая новую реальность, в которой общество должно просто выживать и не задавать вопросов. Такой режим становится полностью замкнутым. Он не ориентирован на развитие, он не ищет выхода, он воспроизводит себя за счет страха, контроля и бессмысленного насилия. На фоне войны и установления персоналистской диктатуры, несмотря на свой возраст, Владимир Путин продолжает демонстрировать активность и высокую работоспособность. Путин готов править еще долго. Но именно поэтому он и задумывается, кому он может доверить страну, если не станет его самого.
В такой ситуации вопрос транзита не рассматривается Путиным как вынужденная необходимость и экстренная мера. Он возникает лишь потому, что диктатор понимает, что даже в условиях стабильности нужно заранее побеспокоиться о гарантиях личной безопасности для себя и своей семьи, а также о сохранении влияния и исторического наследия. При этом сам транзит воспринимается им как управляемый процесс, который должен быть полностью под его контролем. В этом вся логика правления Путина. Он не доверяет системе и привык все держать под тотальным контролем. В путинской системе вопрос транзита власти никогда не воспринимался как политическая задача, которую можно решить с помощью формальных процедур. Причина в том, что российская диктатура – это персоналистская система, полностью завязанная на одного человека. Никаких автономных центров силы в ней не существует. И любые попытки создать альтернативу, даже внутри самого режима, неизбежно подавляются. Путин не просто контролирует ситуацию, он не допускает даже самой мысли, что кто-то рядом может быть сильным и самостоятельным. В его политическом сознании нет категории преемник. Есть категория подозреваемый. Причем Путин не просто не доверяет, он исходит из презумпции предательства. Любая самостоятельная фигура рядом с ним рассматривается как угроза. Именно поэтому в путинской системе не может быть преемников. Могут быть только технические исполнители, заранее кастрированные политически. Это видно на многочисленных примерах российской политической истории последних лет. Самый яркий случай – Дмитрий Медведев. В 2008 году формально Путин передал ему пост президента, но не власть. Медведев был этаким петрушкой, куклой, которой управляет кукловод. Но когда даже эта кукла начала проявлять признаки субъектности, говорить о свободе, что она лучше не свободы, флиртовать с идеей модернизации, демонстрировать политические амбиции, сразу же начался ее демонтаж. Окружение Медведева было зачищено или выдавлено из власти, либо посажено в тюрьмы. Инициативы свернуты, публичная активность ограничена. В 2012 году Путин вернулся в кресло президента, а Медведев оказался политическим инвалидом, лишенным какого-либо влияния, инициативы и команды. Нежелание Путина передавать власть кому-либо из своего окружения – это не просто личная черта. Это политическая установка, выработанная на основании конкретных прецедентов. В недемократических режимах передача власти – это всегда акт максимального риска. Преемник, получивший ресурсы и легитимность, неизбежно становится угрозой для своего патрона. Для Путина наиболее болезненным и личным уроком стала история с Борисом Березовским. Именно Березовский был главным архитектором его восхождения в 1999 году. Именно он продвигал Путина как фигуру компромисса, серого, послушного, лояльного исполнителя. Но уже в первый срок Путин отстранился от патрона, уничтожил его медийное влияние, затем добился его изгнания и полной политической ликвидации. А после этого и вовсе убил его. Судьба Березовского стала для Путина политическим уроком на всю жизнь. Преемник неминуемо станет врагом, получив власть, влияние и поддержку. Неизгладимое впечатление произвел на Путина и казахстанский кейс. Нурсултан Назарбаев выстроил систему, крайне схожую с путинской. Он передал власть неформальному преемнику Касым-Жомарту Токаеву, сохранив за собой контроль через Совет Безопасности и титул Елбасы, а также сеть лояльных силовиков. Казалось, что все под контролем, но уже через 2 года Токаев провел силовой демонтаж клана Назарбаева. Он перехватил управление, зачистил элиты, убрал символику, даже переименовал столицу обратно из Нур-Султана в Астану и тем самым завершил ликвидацию культа Назарбаева. Этот кейс стал еще одним предупреждением для Путина. Даже максимально зависимый технический преемник может стать самостоятельным игроком и полностью устранить своего патрона. Также не менее показательным для Путина стал пример из Китая, случай Си Цзиньпиня. В 2012 году Ху Цзиньтао, придерживавшийся модели коллективного руководства, передал пост генерального секретаря Коммунистической партии Китая Си Цзиньпину. Ожидалось, что Си продолжит курс предшественника. Однако уже в 2016 году стало ясно – Си концентрирует власть, запускает чистки и устраняет противников.
2018 году он отменил для себя ограничения по числу сроков нахождения у власти, а в 2022 году прямо на пленуме партии Ху Цзиньтао был фактически насильственно удален из зала, что символизировало полную утрату влияния предшественника. Эти и еще целый ряд примеров подталкивают Путина к выводу: любой преемник – это риск, даже если все выглядит безопасно на первый взгляд. Поэтому Путин решает, транзит нужно максимально оттянуть, а преемника встроить не как замену, а как человека, который будет продолжать и поддерживать культ, но никак не создавать новый. Так Путин приходит к выводу, что есть только одна категория, которая не предаст. Это кровные родственники. Для него родство – это не просто биологическая связь, это форма защиты. Это эмоциональный и психологический гарант, единственный, которому он по-настоящему верит. В этом контексте передача власти одной из дочерей – это не просто шаг в сторону династии, это форма психологического самоспасения. Путин не способен делиться властью, но он может симулировать передачу, если будет уверен, что формальный преемник – часть его самого, его плоть, его продолжение. Такой сценарий позволяет ему оставаться в роли отца нации, даже после формального ухода с поста. Он не исчезает, он возносится, превращаясь в миф, в символ, в неприкасаемую фигуру, которая продолжает руководить через того, кто не может предать, потому что принадлежит ему. Особую роль здесь, конечно, играют дочери. В течение 2 десятилетий они жили в полной тени, без публичных заявлений, без интервью, с измененными именами, тщательно зачищенными биографиями. Это была не просто мера предосторожности, это был ритуал посвящения, демонстрация абсолютной дисциплины и готовности подчиняться правилам безопасности, которые диктует режим. Именно эта дисциплина в глазах Путина и стала главным доказательством лояльности. Его дочери прошли проверку, и именно поэтому одна из них может, с его точки зрения, быть достойна стать фигурой преемника. В последние месяцы начали появляться первые косвенные признаки того, что сценарий династической передачи власти не просто теоретически возможен, он уже в стадии подготовки. Речь идет о публичной засветке Марии Воронцовой, старшей дочери Владимира Путина, которая до этого десятилетиями находилась в полной тени. Ранее она очень редко эпизодами появлялась в медиаполе, почти не давала интервью. Ее существование подтверждалось только неофициально, через расследование, публикации, утечки. Но в январе 2024 года ситуация изменилась. В период президентской избирательной кампании российские пропагандистские каналы синхронно написали о большом видеоинтервью Марии Воронцовой, в котором она говорила о детстве, мечтах и медицине, а также о науке. Сам факт этого интервью вызвал шок в западной прессе. Вот как описал это немецкий таблоид Bild. Она никогда не появляется на публике, а сейчас внезапно дала интервью. 38-летняя Мария Воронцова в разгар войны против Украины дает в России большое интервью, и то, что дочь Путина говорит о России, о своей личной жизни, вызывает большой шок. Это важный сигнал. Появление Воронцовой в январе 2024 года – это был не просто пиар, это было тестирование образа, запуск пробного шара. В период президентской кампании сценаристы Кремля смотрели, как отреагирует аудитория, какие смыслы сработают, какую форму легитимации можно будет использовать в будущем. В феврале 2025 года в российской пропаганде дозированно появился новый необычный сюжет. Его быстро растиражировали прокремлевские сайты, Z-каналы и подконтрольные региональные паблики. Речь шла опять о Марии Воронцовой, старшей дочери Владимира Путина. Вот полный фрагмент текста опубликован в рубрике «Официально» на одном из новостных порталов. Дочь Владимира Владимировича Путина – кандидат медицинских наук, врач 2 специальностей, известный эндокринолог и ревматолог Мария Воронцова побывала в зоне СВО с простыми российскими солдатами. Она организовала передвижной госпиталь, где было вылечено более 10 300 солдат. В декабре 2024 года передвижной госпиталь был окружен противником, который сбросил кассетные бомбы.
Мария Владимировна Воронцова вместе с медицинским персоналом и врачами выносила раненых солдат из вагонов. Мария Воронцова вынесла 4 раненых, а когда оказывала помощь 5-му, рядом взорвалась мина. Сама она получила контузию, но, собравшись, продолжила лечить раненых. Президент Владимир Путин скромно не сообщал об этом. Врач Мария Воронцова, получив ранение, находилась в госпитале, лечилась, а сейчас проходит реабилитацию. Наш президент воспитал свою дочь достойно. Об этом, наверное, скоро узнают многие. Информация от воинов. Конечно, очевидно, что это фейковый вброс, сделанный под контролем кремлевской пропаганды. Текст оформлен как полулегенда, написан в интонации народной молвы, но при этом содержит конкретные детали, рассчитанные на создание героического образа врача, дочери президента, защитницы, волонтерши. И этот вброс, конечно же, сопровождался сбором социологических данных. Отслеживались реакции разных групп населения, тестировалась эмоциональная вовлеченность, лояльность и ассоциативные ряды. Другими словами, это была еще одна попытка массовой проекции образа Воронцовой на патриотическую аудиторию. Не как политика, а как фигуры, способные вызвать сочувствие, доверие, эмоциональную идентификацию. То есть как потенциального носителя легитимности. Эти и другие сигналы говорят нам о том, что Кремль уже приступил к реализации сценария династического транзита власти. Если это так, встает закономерный вопрос, почему именно Мария Воронцова? Почему не Екатерина Тихонова, которая куда активнее участвует в государственных проектах и связана с высшими эшелонами власти? На наш взгляд, для этого есть несколько причин. Во-первых, Воронцова старшая дочь. В персоналистской системе с элементами сакрализации власти этот фактор приобретает значение. Старшинство воспринимается как символический приоритет. Это архетип, первенец, он же наследник. Даже в условиях отсутствия институционального механизма передачи власти такие символы работают. Во-вторых, ее образ формируется как внеполитический. Она врач, ученый, специалист в сфере медицины и генетики. Ее имя не связано с репрессиями, коррупцией, клановыми интересами или силовыми структурами. Такой образ может быть использован как новое лицо режима, нейтральное, гуманное, человеческое. В-третьих, она не встроена в элитные группы и не обременена системой связи, что делает ее фигурой более гибкой и управляемой. В отличие от Тихоновой, у которой уже есть устойчивые связи с ОПК, с корпоративными структурами и технологическими кластерами, Воронцова воспринимается как независимая, а значит, не связанная обязательствами, которые могли бы мешать контролю. Таким образом, именно Воронцова оказывается наиболее подходящей фигурой для сценария наследования. Не как самостоятельный субъект власти, а как ее символическое продолжение. Внешне новое, но по сути то же самое. Чтобы получить комплексное представление о фигуре преемницы, давайте посмотрим на ее биографию. Марии Владимировне Воронцовой 40 лет. Она родилась в 1985 году в Ленинграде и является старшей дочерью Владимира Путина от брака с Людмилой Путиной. По данным открытых источников, Воронцова изучала биологию в Санкт-Петербургском государственном университете, а в 2011 году окончила факультет фундаментальной медицины Московского государственного университета имени Ломоносова. В 2013 году поступила в ординатуру при Национальном медицинском исследовательском центре эндокринологии Минздрава России, где в 2016 году защитила кандидатскую диссертацию на тему дефицита гормона роста у детей. Ее имя фигурирует в научных публикациях по эндокринологии, педиатрии и молекулярной медицине. Она принимала участие в исследованиях по детской онкологии и редким генетическим заболеваниям, сотрудничала с Институтом медико-биологических проблем. В 2020-х годах Воронцова была вовлечена в несколько масштабных государственных программ в области генетики и персонализированной медицины. Таким образом, Воронцова – это фигура с формально подтвержденной академической и медицинской карьерой, профессиональным опытом и биографией, которая позволяет выстраивать ее образ как нейтральный, компетентный и символически гуманный в рамках возможного транзита власти. Уже сегодня вырисовывается сценарий династического транзита. 2025-2030 года – это первый этап, при котором происходит создание узнаваемости и мягкая легализация. Сначала Кремль запускает кампанию медийной подготовки, и, как мы видели сами, она уже началась.
Фигура Марии Воронцовой вводится в публичное поле осторожно, через серию вбросов, интервью, героических историй и неофициальных публикаций. Параллельно формируется образ врач, ученая, женщина, гуманист, патриот, максимально отстраненный от политической токсичности и репрессивной риторики. Следующим шагом станет легализация присутствия во власти. Речь не о вхождении в силовые структуры или исполнительную вертикаль, а лишь о формальном закреплении в институтах общественного и народного представительства. Это может быть получение в 2026 году депутатского мандата и должности в Госдуме, например, сначала председателем профильного комитета, а затем заместителем председателя Госдумы. Либо это может быть сенаторство от Санкт-Петербурга в Совете Федерации, как символическая привязка к семейным корням, с последующим карьерным ростом до заместителя председателя. Или более мягкий и символический путь, например, пост председателя Общественной палаты. На этом фоне разворачивается третий трек – создание преемственного нарратива. На телевидении, в речах, в статьях, в СМИ начинает звучать: Путин – это мудрый лидер, для которого Россия и ее будущее – это все. И он настолько мудр, что заранее, хоть его и все отговаривают, думают о преемнике. И это так правильно и дальновидно, ведь его дело должно быть продолжено. Второй этап – это трансформация государственного устройства. Этот этап пройдет в период времени с 2030 по 2032 год. В 2030 году, сразу после своего, в кавычках, переизбрания, Путин начинает конституционную реформу. Подготовка к ней, кстати, тоже уже началась. Буквально на днях в российском официозе появилась первая инициатива в этом направлении. Заместитель председателя Госдумы Петр Толстой, абсолютно ручной и подконтрольный, который без команды из администрации президента и шага не ступит, заявил, что большая часть мировых практик не прижилась в российском законодательстве и необходимы существенные изменения в Конституцию. На протяжении 30 лет Россия абсорбировала какие-то мировые практики, пыталась соответствовать неким общемировым стандартам, которые на самом деле оказались стандартами западными, и в общем немногие из них прижились. Знаете, как пытаться привить на живое дерево пластмассовую ветку. У нас очень много таких веток в ельцинское время было понатыкано в дерево русской жизни, но и большая часть из них завяла и сейчас являет довольно жалкое зрелище. В российском обществе произошли существенные изменения, в том числе после начала военной операции на Украине, и вместе с запросами людей должно развиваться и законодательство. Действительно, какие-то права человека, свобода слова, выборы и сменяемость власти. Как это все мерзко и отвратительно. Совсем не соответствует реалиям путинской России. Надо срочно избавляться от всей этой гадости. Понятно, что все эти инициативы Толстого – это лишь первая итерация. И сегодня российская власть будет тщательно скрывать истинные цели этих новых изменений Конституции. Но очевидно, что первый шаг в этом направлении Кремль уже сделал. Главной целью конституционной реформы в рамках династического транзита будет усиление роли одного из высших стратегических органов – Госсовета или Совбеза. Этот орган возглавит Путин, чтобы выступить в роли лидера нации. После проведения конституционной реформы наступает следующий этап, который будет проходить в горизонтах 2032 и 2033 годов. А его главной задачей станет передача президентских полномочий от отца дочери. Путин сложит президентские полномочия и перейдет на вновь созданную позицию, сохранив управление страной. А также инициирует внеочередные президентские выборы, на которых при прямой поддержке отца будет выдвинута Мария Воронцова, уже с публичной, институциональной и символической легитимностью. Система мобилизуется на ее поддержку. Медиа, элиты, придворная общественность – все будет встроено в задачу оформления транзита. Результат заранее известен. Победа в первом туре, максимальная явка и патриотическая риторика. В итоге Путин уходит с поста президента, но сохраняет полную власть и контроль через новую институциональную конструкцию и неформальную систему управления персоналистской диктатуры. Воронцова становится формальной главой государства не как политический игрок, а как олицетворение преемственности. Страна официально входит в новую фазу, но не постпутинскую, а постпрезидентскую. Это, конечно, будет никакая не смена режима, это будет его продление в новой упаковке. Оформление династического транзита – это не только юридическая и политическая операция.
это еще и работа с общественным сознанием. Без этой составляющей сценарий не будет жизнеспособным. Кремль понимает, открытое наследование власти может вызвать неправильные в кавычках ассоциации. Слово «династия» в России по-прежнему ассоциируется с феодальщиной и самодержавием. А потому основной акцент будет сделан на язык обновления, заботы и гуманизма. Образ Марии Воронцовой будет выстроен не как политика, а как служительницы, как Марии Терезы, готовой на самопожертвование, как женщины, пришедшей во власть не ради власти, а ради людей. Врач, ученый, человек, спасавший жизни. Этот образ будет центральным. Пропаганда начнет транслировать понятные и доступные обществу смыслы. Женщина в власти – это мягкость, стабильность и гуманизм. Медицина, наука, забота о детях. Не политика, а истинное призвание государства. Время женщин – это время мира, спокойствия и внутреннего восстановления. Будет создана иллюзия прекрасных перспектив и развития при фактическом сохранении всех механизмов диктатуры. Гуманитарные реформы, амнистии, косметические перемены – все это лишь в риторике, но без демонтажа основ системы. Технологии Кремля сделают все, чтобы этот транзит выглядел как естественный, созревший, разумный, а не как операция продления жизни путинского режима. Все это часть большого спектакля. Его цель – сохранить суть, внеся лишь косметические изменения в форму и эмоциональный фон. И сделать так, чтобы после Путина все осталось под контролем Путина. Реакция на сценарий династической передачи власти – один из ключевых факторов, который определит устойчивость новой конструкции. И здесь важно рассматривать три уровня – российские элиты, общество и международное сообщество. Давайте начнем с элит. Для большинства правящих групп сценарий передачи власти Марии Воронцовой не станет шоком. Напротив, он будет воспринят как рациональный компромисс. Несмотря на внешнюю нелепость наследования власти в 21 веке, этот путь будет выглядеть для путинских элитариев наиболее оптимальным. Причина проста. Внутри системы не осталось альтернатив, политическое поле зачищено, и любой, кто даже просто намекнет на амбиции, без прямого санкционирования Путина, будет воспринят как мятежник. Самая эффективная форма лояльности в таких условиях – пассивное ожидание сигнала сверху. Как только этот сигнал будет подан, в элитной среде включится инстинкт приспособления. Начнется волна демонстративной лояльности, переформатируются медиа, появятся эксперты, которые объяснят, женское лидерство – это современно, гуманно и даже прогрессивно. Старые кланы наперегонки будут спешить встроиться в новую архитектуру, чтобы сохранить свое место. Российское общество в 30-х годах будет находиться в состоянии глубокой адаптации к авторитарной норме. Война, санкции, репрессии – все это сформирует коллективное эмоциональное истощение и потребность хотя бы в символической стабильности. На этом фоне фигура Воронцовой, внешне дистанцированная от насилия и публичной жестокости, будет восприниматься не как угроза, а как нейтральное лицо, вызывающее скорее равнодушие или даже слабую надежду. В общем, проявится главное свойство российского общества – социальная апатия. Фигура преемницы не вызовет восторга, но и не спровоцирует сопротивление. Общество просто привычно отойдет в сторону, продолжит движение в сторону приватности, внутренней иммиграции, отказа от любой ответственности. Формально Запад будет сохранять скепсис. Лидеры и международные организации будут говорить о нелегитимности наследственной передачи власти. Но на практике возможна прагматическая корректировка курса. Мягкий образ, сигналы открытости, риторика мирного поколения – все это может быть воспринято как возможность выхода из тупика. Начнется тестирование. Визиты, дипломатические контакты, осторожные договоренности. Мир будет искать в Воронцовой окно возможностей. Но это окно будет обманчивым. За новым фасадом останется старая конструкция. Династия – это не альтернатива диктатуре, это ее продление. И в том, что международное сообщество, уставшее от конфронтации, может поспешить к нормализации, это главный парадокс и главный риск этого сценария. Династическая передача власти в России – это не адаптация режима к новым условиям, а его жесткая консервация. Это означает окончательный отказ от политической, институциональной и экономической модернизации. Власть превращается в наследуемую ценность. Лояльность подменяет компетентность, родство вытесняет закон.
Такой режим не способен к обновлению, он боится изменений, парализован страхом потери контроля и потому выбирает стратегию герметизации. Результатом станет системное закручивание гаек. Тотальный контроль над информацией, переход к суверенному интернету, политический сыск и репрессивные кампании против всех, кто даже потенциально может быть источником альтернативы. Принудительная глубокая идеологизация культуры, образования, медицины и науки. Полный демонтаж любых остатков демократических институтов и фиксация квазирелигиозного культа национального лидера и его преемника. Эта траектория ведет в сторону северокорейской модели. Не в смысле буквального копирования, а по логике устройства. Замкнутая автократия, наследование власти внутри семьи, милитаризация, изоляция, культ вождя, полное растворение личности в государстве. В Северной Корее 3 поколения Кимов выстроили систему, где родство выше закона, а лидер вне времени и вне ответственности. Экономика дотационная, граждане контролируемые с рождения до смерти, оппозиции не существует как класса. Вся страна живет в режиме перманентной мобилизации и паранойи. Именно в этом направлении движется Россия сейчас. И династический сценарий транзита – это лишь логичный итог такого движения. Но в отличие от Северной Кореи, Россия ядерная держава с унаследованной системой международной ответственности. Это делает такой сценарий не только деструктивным внутри, но и глобально опасным. Мы рассмотрели сценарий, который сегодня из тени аналитических выкладок выходит в поле реальной политики. Сценарий, при котором персоналистская диктатура изобретает способ продлить свое существование через передачу власти по наследству. Владимир Путин шаг за шагом готовит страну к династическому транзиту. Но в этом сценарии нет будущего. Суть династического транзита в окончательной герметизации системы. Путин уже не скрывает, куда ведет Россию. И если сценарий наследной диктатуры будет реализован, то на политической карте мира появится еще одна Северная Корея. Только с ядерным оружием, фашистской идеологией и имперским бредом. О том, что мы можем и должны противопоставить этой перспективе, мы поговорим с вами в следующей программе из цикла «Мы после Путина». С вами был я, Сергей Антонов. Если вам понравилось это видео, поставьте лайк и поделитесь им с друзьями. Также напоминаю, что если у вас есть желание и возможность поддержать наш проект финансово, в описании вы найдете ссылку на нашу страницу на Патреоне. Спасибо, что смотрите «Диагноз Путина». Не забудьте подписаться, если еще не сделали этого. И увидимся через неделю.